Привет, друзья! С вами опять я, Матвей. И сегодня мы, как всегда, играем в Майнкрафт. И я с деревни пошел в лес добыть дуб. Но у нас лес еловый. Я не смог найти дуба, и я заблудился. И я сейчас хочу искать выход. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ну а мы погнали. Так, давайте искать выход. Пошлите дальше. Так, а это что такое? А это что такое? Что это такое? Сейчас. Что-то высокое. Какое-то здание. Это что такое? Так, слизи. Что? Вот. Офигеть. Это чей дом? Друзья, это чей дом? Я только что прошел на эту карту, и вот этот дом оказался тут. Мама, там скелет. Его выпустить. Привет, паук. Здрасте, скелет. Выходим. Выходим. Вот, молодцы. Ай, они меня выпадают. Их надо как-то убить. Давайте еле добудем. Сделаем все. Меч. Там, кажется, я сундук видел. Так, быстренько. Там нет верстака. Мы делаем верстак. И 8 палок. Идем туда. Так. Где вход? Я забыл. Офигеть, друзья. Это как так? Я такого не ожидал. Я потерялся. Друзья, я не могу найти вход. Блин. Это откуда тут этот дом появился? Я его вообще даже не видел. Он такой большой. Ай, за что паук? Еще лучше. Дерево выросло. Друзья, что это за фигня? Блин, скелеты. Какую жопу. Ай, попали. Что ты? Не бей меня, слоник. Ай-яй-яй, попали. Иди, стой. Ай, дай. Что же делать? Есть. Ай, тихо. Сердечко.
Есть. Я их убил. Вот, я говорю, какой-то сундук был. Офигеть! Все, это мое. Ладно, я тут же сейчас остаюсь. Офигеть, друзья. Пошел искать дуб, нашел алмазы. Офигеть, вы посмотрите, как тут все обустроено. Офигеть. Какой-то дом большой. Ой, тут стекло поломалось. Дерево. Офигеть. Какая библиотека. А вот кухня. Нифига себе. Вот это они обустроились. Красота. Давайте сделаем себе меч. Возьмем 2 алмаза. Пойдем возьмем верстак. Я победила. Сделаем себе алмазный меч. Все. Надо паука грохнуть. Все, 2 ударов. Офигеть, друзья, вы прикиньте, как это могло произойти. Офигеть, какая тут кроватка. Вау. Ух ты. Библиотека, смотрите. Нижние полки как сделано. Кухня. Офигеть, кто это сделал? Кого это дом? Если мобы вообще сдохнут. Я не понимаю, кто это сделал. Чё это за лес? Блин, я есть хочу. Есть где-нибудь тут? И да, стоп. Это выход в чистое поле? Это правда выход в чистое поле? Офигеть. Вот эта картина, вот тут, короче, так, не только... Она другая была, наверное. Ладно. Офигеть. Как это так? Как оно так? Как это все так произошло? Как? Я не пойму. Офигеть. Уже темнеет. Пошлите спать. Завтра разберемся. Ну, час, не ночь. Кадр. И друзья. Уже не ночь. Вот, пошла луна, Блин, друзья, вот это жесть. Это кто сделал вообще? Я вообще офигею. Кто это мог сделать? Кто? Кто такой дом красивый построил? Откуда у кого-нибудь столько алмазов? И смотрите, тут выход. Офигеть. Я на чистом поле, короче, был. Смотрите. Офигеть, офигеть. Друзья, вот это жесть. Это чисто жесть. Как это могло произойти? Как? Вот кто это сделал? Вообще непонятно. Ну на этом, наверное, все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик. Всем спасибо, всем удачи и всем пока-пока.